З нами на зв'язку перебуває наш кореспондент Єлизавета Щегель, яка була на спорудженні масштабної інсталяції голу пам'яті та миру, яка увійде до книги рекордів України. Лізо, тобі слово, ти знаєш більше. Буквально декілька хвилин тому зафіксували у парку Тараса Григоровича Шевченка рекорд, до якого потрапив голуб миру та пам'яті. І про цю акцію, про цю арт-інсталяцію. Ми зараз поговоримо з народним депутатом. Пане Василе, розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі зародився цей проект, ця ідея цього проекту депутатська група відродження вирішила організувати такий проект «Голуб пам'яті і міра по всій Україні. Це дійсно унікальний проект. Он несет мир нам. И по всем регионам разошлись бумажные голуби, которые дети разрисовывали, высказывали свои пожелания. Кто, у кого были деды и прадеды погибли на Великой Отечественной войне, они писали их имена. И все это скидывалось с хрынки и отправлялось по, сюда, именно в Киев. И, ну, действительно, все прошло. То есть, эта акция началась, было начало положено в Харькове, потом подхватил город Ильичевск, Авидеопольский район. И когда мы были в селе Молодежном, произошла такая, ну, я, я, считаю, что уникальное явление, когда дети расписывали голубей, и в это время звучала песня журавли. И над селом начал летать клин журавлей. То есть у людей были мурашки на коже, и никто не мог понять. Ну, понятно, что никто это построить специально не мог. Вот это такая произошло стечение обстоятельств, это, это говорит, наверное, о чем-то, что все-таки в Украине что-то поменяется. Конечно же, в лучшую сторону, что настанет мир. Это действительно такая очень уникальная, приятная, хорошая акция. Она э, мало политизирована, потому что э, это голуби. А пти, голубь, это птица мира. И группа Ведроджиня надеется, что это получит свое продолжение. И Украина будет ведрождаться, выходить всем мира. Всего-всего самого хорошего. А как вообще возникла идея занести у книгу рекордов Украины? Чи это це... Это была ваша идея, чем возможно... э, Да, это была идея э, депутатской группы Ведорожники, потому что ну, если что-то делается и делается с душой, надо, чтобы что-то был результат. Потому что э, когда в селах проводились эти акции, и люди многие приходили, потому что говорили, что вы, э, ваше село, попадет в рекорд Гиннесса. Ну, вы будете участвовать в этом. И вы знаете, э, люди просто шли, и, и Стар, и Млад, и шли, и хотели э, высказать свои пожелания, и, конечно же, э, хотели, конечно чтобы их на село попало в книгу рекордов Гиннесса, потому что родина у нас одна и все хотят, чтобы его село где-то знали. И как бы вот люди приходили, я, я не думаю, что очень маловажно, поэтому люди приходили, подписывали и говорили. То есть в первую очередь мир, но ну, а в вторую очередь, чтобы село попало в, в список книги рекордов Гиннесса Украины. А сколько всего записок, сколько голубей? Здесь голубей всего 25 тысяч. 25 тысяч голубей. Значит, с Одесского региона 5 тысяч голубей. Здесь остальные тоже были и Харьков, и Харьковская область, и Кировоград, и Черкащина. То есть, как бы все это сегодня утром свезли. И сюда, и здесь в Киеве вот немножко дописывают. Дописывали, видели, 25 тысяч. Сам голубь получается 2,7 метра в высоту, 3 метра ширина. И что самое интересное, 1 июня, в День защиты детей, его перевезут в Мариуполь и поставят как бы постамент, потому что Мариуполь является таким вот городом и во время войны. Он отстаивал и сегодня этот город стоит как Як неприступна приступна і щоб в Україні був мир, і якби как бы, перевезуть туди, поставити постійно буде там стоять на, на постоянному. Дуже вам дякуємо, все зрозуміло. Додам те, що наразі в принципі людей достатньо багато. Вони приходять, розважаються, тут проводять різні конкурси, і як нам вже сказали, 1 червня цей голуб буде у Маріуполі.